Майстриня Христина Голуб у нас у гостях і сьогодні будемо робити давній український оберіг. Ось таку ляльку-мотанку. Крастина, добрый день. Расскажите нам, как сделать ось вот такой гарный и дуже сакральный символ украинского народа. Да, ну, в принципе, ничего сложного в такой кукле нет. Она не обязательно должна быть какая-то красивая или эстетичная, она все-таки должна больше нести в себе какую-то духовность и осознание того, что мы делаем. Вообще, это достаточно старая кукла. У нас в древние времена очень часто люди именно использовали кукол как обереги для там вызвать дождь какие-то оберегать семью дом то есть это очень древние вещи появилась она э, где-то около пяти тысяч лет назад еще в трипольской э, культуре есть упоминания э, является одним из древнейших символов украинская культура наравне э, с традиционным рушником является оберегом допустим как сейчас очень многие носят э, Красные шерстяные ниточки на запястье. Вот таким символом раньше была именно кукла-мотанка. Она оберегала от злых сил, оберегала от сглаза, возможно было делать как хранительницу дома, так и мамы делали своим детям. Если девушка ходила беременная, она обязательно делала такую куклу, ложила ее в кроватку, и это оберегало ребенка и давала ей как бы какой-то силы внутренней. Такой Та вот, энергии. Да, энергии. Какой-то тайны добавляла. Чи игралися раньше такими ляльками, чего не мало лише сакральный характер. Нет, были разные куклы, были и обереги, и для игры. Делали часто мамы, бабушки, чтобы занять своего ребенка. Это делать кукла на скорую руку. И такие и дети ими могли и играться. То есть в основном, да, это были куклы как для игры, так и для каких-то вот, вызова, там с природой что-то связано, потому что изначально все-таки делались из подручных материалов это сено, это хвоя потом уже с появлением тканей, начали использовать ткани, можно было даже брать старую одежду, но только та одежда, которая не несла в себе каких-то негативных эмоций, то есть если у вас ничего плохого с ней не связано, то да вы можете использовать какие-то старые вещи либо памятные для вас вещи, вы можете использовать именно в этой кукле. Дуже важливая энергетика, да. да, я да. говорю очень важно. Нельзя делать такие вещи, если вы чем-то расстроены, либо вы злы на кого-то, или желаете кому-то что-то плохое. То все равно это некая медитация, когда ты делаешь такую букву, ты все равно наполняешь ее своей энергетикой. И какой энергетикой ты ее наполнишь, так потом и будет она ту же энергетику тебе возвращать. И то ты и получишь. Нельзя делать что-то, чтобы оберегало с плохим умыслом. Потому что все-таки эти куклы не использовались как э, для заклинаний, это не вуду, то есть э, они добрые. Да, да они могли такие как бы на, такие направлять нас, их да? на то, чтобы защищать человека от болезней. Но все-таки это был больше ну, такой благий, благий умысел. И свидетельство это о том, что кукла имеет крестоподобную форму, э, что делает ее максимально не похожей на человека, чтобы не причинить э, человеку какого-то зла а вот эти вот куклы, которые для каких-то обрядов, они делались максимально похожими, и так, чтобы можно было потом легко ее уничтожить. Это либо воск, либо дерево, то есть, но она должна быть обязательно похожа на человека, желательно на конкретного. Но у нас немножко другая задача сейчас. А вы в нас уже не вперше, и завжди мы бачим ваши работы. Чему сегодня вы нам не принесли показать инши ляльки-мотанки? Да, действительно, у меня дома есть не одна такая кукла, но все-таки выносить на всеобщее обозрение то, что охраняет тебя или твой дом, считается не очень хорошим знаком. То есть это то, что ты делаешь не для кого-то, чтобы там показать или где-то хвастаться, это ты делаешь для себя, для своей семьи, для... А вот для окремой людей, да? да? То есть все-таки не советуют, чтобы кто-то другой прикасался к таким вещам. То есть это лично твое или лично там для этого человека ты делаешь с какой-то энергетикой и не, не советуют, чтобы кто-то еще Ну, то есть на всеобщее обозрение це все выносилось. Дуже цікаво, яку сьогодні енергетику будемо вкладати, яку ляльку робити? Ну, сьогодні у нас по колористике це читається. успех в творчестве это все оттенки голубого и синего поэтому именно вот такую вот куклу которая бы возможно какому-то вдохновению бы поспособствовала ну так как все-таки сегодня как бы такая творческая программа ну я решила что лучше всего будет сделать ту куклу которая связана именно с творчеством добра давайте начнем. да еще потребно рубить лярка у нас не будет схожа на людину, мы уже это да, да? она будет такая очень проста. Чем можно робить ляльку-мотанку просто из ниток, так? Есть такой Но, вариант. Да, есть очень много вообще разных кукол, есть и те, которые отвечают за урожайность, то есть они имеют разные названия. Есть узелковые куклы, они, кстати, были больше всего распространены именно в центральной части Украины, то есть в каждом регионе это были свои какие-то вещи. И вот именно узелковая кукла ввязалась в основном с нами, она и была. Вот, как бы в нашей части самое распространенное. А, название с, напрямую связано с тем, как делается эта кукла. То есть она не шьется а она мотает, наматывается. Да? Да. Вот. А, тем более, что то есть иголку мы вообще не используем? Ну, есть как бы такое, что очень важным считается, во-первых, не вязать узлы на такой кукле, потому что наши предки считали, что таким образом можно завязать долю. Mm -hmm. И не использовать любые колющие, режущие предметы и иголку с ниткой, потому что тем самым можно повредить куклу. Даже э, те мастерицы, которые делают сейчас эти куклы, больше для декоративных э, вещей, для ну, таких художественных вещей, они все равно ниткой с иголкой пришивают кружева, какие-то элементы именно к наряду. Но сама кукла остается именно намотанная без использования ножниц, иголка. То есть мы можем все отрезать, все резать, пока не, как бы не на самой кукле. Это, хотя uh -huh. вообще советую даже ткань рвать. Но для того, чтобы она была эстетичной и, допустим, как сейчас делают на продажу, то все-таки э, наряд ее должен был хотя бы минимально, но пошить. Uh -huh. То... Ми зрозуміли, що з да. сакрального такого елементу вона стала декоративною, да? ну, да, в кінцю, тому ми да. бачимо, тут також є вузлики, да? ми, ми будемо використовувати так. І вбрання також воно шите. Тому якщо робити куклу повністю намотані, вона, звісно, не буде настільки красивою, як якщо зараз в основному всі це іменно з шитими красивими нарядами. Добре, давайте вже да. робити, розказувати, як це, з чого починати. Робимо голову, так? Да? да. В основі, е-е, э, куклі лежить іменно э, скручена асварга. Це а э, древній символ розвитку всеเลнної, а э, примноження, е-е, э, і вот как бы, в принципе, все мы накручиваем именно таким способом. То есть это а э, небольшой клубочек ткани, который ткані, да, да? ми сворачиваємо. И дальше вот так вот скручиваем, чтобы у нас получилось достаточно такой плотный сверток, который бы служил нам головой. Дальше мы берем другую ткань, все это обворачиваем и стараемся, чтобы на лицевой части у нас не было никаких вот складочек чего-то. Обличья мы не У ляльки мотинки до У нее нет лица, да. у нее вместо лица крест. Это в связи с тем, что все мы знаем глаза это зеркало души. И наши предки очень боялись, что через эти глаза в куклу может селиться какая-либо душа. Ну и плюс, когда образ составлен, такой четкий нарисованный, она может просто не подойти внутреннему миру тому человеку, которому она предназначается. Это что можно люды на самоде. Да, когда мамы делали своим детям такие куклы, а ребенок мог сам придумать мимику и образ этой куклы. То есть она не была, как сейчас, вот, статичное определенное лицо. Вот таким образом мы это сворачиваем. Дальше мы закрепляем, тоже желательно не вязать. Мы вот таким образом просто это все достаточно плотненько, все это сворачиваем. Uh -huh. Это как бы самый первый шаг, который мы делаем дальше, по такому же принципу мы сворачиваем ручки. Это точно такой же вот кусочек ткани, который мы свернем. Все это тканина, да? Да. Не, не обязательно использовать Там каркассу, каркасу, там не мая у нас металловых Нет. никаких. Нет, для можно таких... использовать дерево. Можно и вот эту часть сделать из дерева. Вот эту тоже. И ставить ее на какую-то uh -huh. подставочку. Это уже более такие коллекционные куклы. Если мы делаем, если кто-то хочет сделать для себя или для своего ребенка, в основу может входить даже качан кукурузы. То есть высохший мы это все точно так же заматываем, обматываем и вот получаем вот такую вот вещь. Дальше Основа это хрест. Это да. символ чего? нас хрест еще э, раз. Крест очень много разных вещей, которые. Ну, самое первое это, конечно же, оберег. Захрещая а, рода. Да, да, конечно да, же. Тем более, что крест в круге это давний символ Дождь Бога. И известно, что наши предки поклонялись Дождь Богу и считали себя внуками Дождь Божьими. А, к тому же, это единение мужского и женского начала либо телесного и духовного. Духовного это вертикаль и телесного горячие. А чьи в нас ляльки и хлопчики? Бачимо, нет, не, мы видим, что они в спидничках. Нет, кукол мальчиков, нет, кукол мальчиков в принципе не бывает. Это, наверное, связано с тем, что преобладало женское начало. Женщина считалась богиней плодородия, с этими ассоциировалась, хранительница очага. И, в принципе, даже вот единственный Первый человек, который начал исследовать эти куклы, это был Марк Грушевский, четырехюродный брат Михаила Грушевского. И у него есть очень много вещей, где он тоже разбирает, что делались только девочки, мальчики не делались. Да, покажите нашим глядачам, что у нас вышло, когда да. мы намотали уже. Да, мы, мы сделали вот. голову. Да, у нас первая заготовка, и делаем мы дальше вот такой вот крест. Он может быть э, разный, крест еще символизировал, это вообще энергетика солнца, символизирует радугу, поэтому они такие яркие, всевозможных цветов мы можем делать. То есть не обязательно, мы сейчас будем использовать два цвета, но можно использовать и больше. То есть вот по такому принципу мы начинаем, мы можем сначала прокладывать вертикаль, потом горизонталь. То есть нужно следить за тем, что это были бы достаточно ровные линии. Одна ниточка уложена возле одной. Это можно делать э, с помощью ниток мулине, э, с помощью ириса для вязания. У нас сейчас мы используем джинсовые э, нитки, потому что они не очень тонкие. То есть мы проложили несколько линий. Чем толще нитка, тем краще, да? Ну тоже так сложно сказать. То есть та, которая вам приятнее, может, вы нашли по цвету что-то подходящее. И то будь яка, да? Да, в принципе, да. Главное, чтобы она была не тонкая. И вот по такому принципу ниточка к ниточке достаточно кропотливый процесс, нужно следить за тем, чтобы вот эти вот все нитки не съезжали куда-либо в сторону. Через какое-то расстояние мы можем вводить другой цвет, он становится возле нашего предыдущего. То есть вот таким вот образом э, мы этот весь крест наматываем. Следим за расположением. Тоже э, неважно, где будет сделан вот этот вот положенный горизонталь, можно как и по центру, так и чуть выше. Это каждая э, мастерица, которая делает, выбирает это, в принципе, на свое усмотрение. На весьма. смак. Главное, чтобы оно визуально выглядело хорошо. Да, Все таки, да, кукла должна эстетичная, хоча це не, не головне для задача. Цієї лянки, Да. Вот да? таким от образом ми зараз не будемо повністю показувати, что достаточно процес є вже така заготовка. То есть здесь более широкий крест. Так, покажуть нашим глядачам, поверніть, взагалі дивовижно, що таке можна зробити дуже легко, як ви показали. Здається, що це пришита мережево. Да. И вот таким вот образом мы заканчиваем эту работу. У нас есть основная заготовка, к которой мы можем уже, в принципе, приступать к тому, чтобы ее одеть. Кукла разделяется на два этапа. Это сама подготовка, именно заготовка самого туловища на котором, как я повторюсь, не вяжется, желательно узлы, ничего не отрезается, то есть нитка отрезается на расстоянии, ну, как бы откусывается и все это и потом приматывается. приматывается да. а, далее у нас есть э, небольшие такие заготовки. Будем одегаты на ляльку. Да, каждая э, вещь в одежде что-то символизирует, то есть нет ничего такого в кукле, чтобы было просто так. Допустим, вот на этой кукле видно, что нижняя юбка, у нее есть... Обязательно это нижняя юбка, вторая юбка и передник. Нижняя юбка символизирует связь с землей, рубашка ⁇ единение прошлого, настоящего и будущего, платок ⁇ это связь с небом, и всевозможные украшения, бусы ⁇ это изобилие и благосостояние. Точно так же и по цветам. Если мы хотим сделать ту куклу, которая бы э, была хранительницей нашего здоровья, благополучия, это все-таки стоит использовать красный и зеленый цвет. Ага, если, и здоровье, если, да, если ага. успех в финансовых делах, то это оттенки зеленого и золота. Ага. Счастье в любви и в браке это красные и всевозможные оттенки розового. То есть зеленый, то червоный, не прогадайте. <свят> да, да. И вот то, что мы делаем, это успех в творчестве, это голубой и оттенки синего. Есть очень много вариаций, как сделать рубашку. Многие наматывают точно так же нитками и просто прикрепляют достаточно пышную юбку. У нас сейчас юбка узкая, поэтому ну, вот такой вот вариант рубашки, просто ткань разрезанная вот по центру для небольшой вырез для головы. Угу. Мы У нас осталось ее... 5 хвилин, то да. давайте, да, Мы это все прикладываем. Покажем, дали. Угу. В общем, любыми защипами мы это делаем. Дальше угу. Ну все по очереди. А далее мы примотываем знову а же таки да, нитками, да? Да, мы все это примотываем, можно э, просто отрезать и так и оставлять. Все так мы можем резать, да? Чи треба отрывать? Чи уже можем резать, да? Если есть возможность оторвать, если нитка не очень толстая, то мы можем оторвать, либо на расстоянии отрезать, просто как бы не резать что-то у нее, возле нее, не, не колоть ее. Ну, точно так же нижняя юбка, верхняя юбка и обязательно э, платок на голову, потому что у нас все-таки классический вариант куклы. Потом уже шли венки, э, косы и тому подобное. То есть вот то, что у нас должно получиться более-менее в более таком готовом варианте, то есть это собранное. А покажите, вы все же таки готовали, да? Наша. Да, юбочка. она простроченная, в любом да. случае, мы не Де делаем так, чтобы швы. все это наматывалось, мы делаем, чтобы кукла была более-менее... Давайте такой... одягнем нашу ляльку да, на такой есть час, Как это будет выглядеть? Тут мы можем либо взять иголку с ниткой, опять же, одежда, мы можем mm -hmm. это делать, прошить шов и стянуть. Либо мы можем когда мы сделали рубашечку, ее взять и просто складочками мы присобираем эту юбку и точно так же наматываем. Кожан, шарок крема, да, через три. Нет, сначала мы сделали одну юбку, uh -huh. мы ее примотали, чтобы это все опять же не сползло, чтобы мы держали. Ну и до этого, конечно, рубашечку мы тоже примотали, просто чтобы сейчас не терять на это время. Вторая юбочка, точно так же мы ее одеваем, тоже либо прокладываем стежочки, все это. Приматываем, и вот дальше у нас уже идет передник, и мы каким-то образом можем ее уже украшать. Еще потребен пояс. Пояс також має якесь значение. Раньше как таковых поясов не было. То есть это уже то, что додумали, так сказать, наши девушки, чтобы сделать куклу более привлекательной, интересной, какие-то мелочи. Хотя вот именно основные вещи, которые символизируют, то есть, возможно, это можно отнести к каким-то украшениям, то есть к символу благосостояния, благополучия. Та, да, до речі, у нас сьогодні дуже цікава незвичайна дата. У нас 11 число, 12 місяць та да. 13 рік. Да, тож дуже символічно, що саме сьогодні ми робимо такі гарні ляльки, які символізують добробут в нашому домі. Сьогодні да. у нас творчість, да, кожен може зробити собі на кохання, на щастя. Так, звісно, це все залежить від того, що вам потрібно. Далі у нас заготовлені вот такі вот небольші. Все-таки червоный элемент есть, да? Да, да чтобы как-то ее э, выделить, сделать более яркой. Тоже это на усмотрение каждой девушки здесь нет никаких канунов. То есть, что кому нравится, так дальше уже и делай. Как душа вам подскажет, так вы и делаете. То есть можем оставить одну ниточку для более богатого э, символа, мы можем прибавить еще Допустим, там еще одну или еще э, парочку таких вот э, ожерелей. То есть, в принципе, украшать мы ее можем всем, чему угодно. Изначально мы можем, если какая-то ткань э, простая, пришить э, кружево, тесемку какую-то, э, потому что это тоже даже волна на юбке, это э, была связь с водой. То есть, вот эти вот такие волнистые линии, в принципе, когда ее украшали, делали всевозможные вещи. Все символично. Кому... Да. да, как кому угодно, как только хотел, так и выполнял эту работу. Потому что никаких ніяких ограничень в тому, як должна сделана бути мотанка. Тобто є якісь канони, є устоявшиеся принципи. А, а далі вже кожна ліжка выбирает для да? сім. Я вам дуже дякую, Христина. Нагадаю, нашим глядачам сьогодні у нас у студії була майстриня Христина Голуб. Ось таку гарну ляльку-мотанку ми зробили. Тож, робіть і собі ляльки, даруйте їм своїм близьким. До зустрічі у наступному часі парад.